Вы не поверите, но некоторые новорожденные имеют иммунитет круче, чем у взрослых. Малыши, мамы которых перенесли ковид во время беременности, получают гипериммунитет и почти не болеют гриппом и другими вирусами на первом году жизни. Но не все так радужно. У одной из 20 переболевших беременных вирус остается в плаценте месяцами. Возникает так называемая злая плацента. В ней много тромбов, она плохо кормит малыша, и в итоге задержка развития плода и высокий риск преждевременных родов. А если еще подхватить грипп, то риск ранних родов увеличивается на 300%. Важно знать, что мальчики, переболевших мам к 2 годам, в 2 раза чаще имеют задержку речевого развития по сравнению с девочкой. Если заболела в первом триместре, не принимай ибуфен. Это увеличивает риск проблем в развитии мозга. Подпишись, у меня все про беременность.